У вас стучит подвеска? Давайте разберемся в причинах. Стук в подвеске – один из первых признаков износа ходовой части автомобиля. Если при движении по неровной дороге или при поворотах слышны посторонние звуки, это может указывать на неисправность важных узлов. Основные причины – износ шаровых опор и сайлент-блоков. Со временем они теряют прочность, появляются зазоры, что приводит к ударам при движении. Неисправность амортизаторов. Утечка масла или повреждение штока ухудшает гашение колебаний, снижая управляемость. Проблемы со стойками стабилизатора. Износ втулок вызывает раскачку и характерные щелчки. Рулевая рейка. При сильном износе ее детали начинают смещаться, вызывая стуки, особенно при поворотах. Ослабленные крепления или поврежденные пружины. Даже незначительные дефекты могут создавать шум при движении. Как решить проблему? При первых признаках неисправности рекомендуется провести диагностику подвески. Замена деталей должна выполняться своевременно, иначе возможен преждевременный износ других элементов. Следите за состоянием ходовой части. Это залог безопасного и комфортного передвижения. Запасные части для автомобиля вы можете приобрести в наших магазинах или на сайте vitaauto.kz.